Дорогие друзья, всем здравствуйте! Сегодня у нас в компании проходит акция. При заказе от 6000 рублей в подарок вы получаете вот такой стиральный порошок. Это прекрасная возможность познакомиться с продукцией Атоми и получить такой шикарный приз. Торопитесь, акция действует всего сутки. Эффективное очищение благодаря натуральным ингредиентам. Теперь не нужно беспокоиться, что порошок останется на ткани, вызывая аллергию или дерматит. Качественная и безопасная стирка. Порошок хорошо растворяется в холодной воде, активно воздействует на загрязнение, проникая между волокнами. Только безопасное сырье вместо химических ингредиентов.